hope that you have spent today being absorbed in the glories of Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur. Надеюсь, сегодня у вас была возможность пропитаться с величием славы Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура. There's so much to say. Actually, we could have a class about Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur every day of the year. О нем можно говорить каждый день, целый год напролет. And that would be very beneficial for us. Это было бы величайшим благом для нас всех. So now we'll begin to answer some of the questions that you've sent. Сейчас мы приступим к вопросам, которые вы прислали. Аганитимарандасе, аганандасалакая, пикшурнмилитамминатасмайсигурави нама. So the first question I want to address is a question that several devotees have asked. The same question, and it's about the life of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Первым я отвечу на вопрос, который задали несколько преданных одновременно с разных стран, и этот вопрос о Шриле Бхактисиддханте Сарасвати Такуре. So there are various, there are different variations of this question, but they all go something like this. We know that Srila Bhaktisiddhanta Thakur is the son of Srila Bhaktinoda Thakur, so why didn't he accept Diksha from his own father? Оформленные вопросы были по-разному, но суть одинакова. Вопрос состоит в том, что, будучи сыном великого Шрилы Бхактивинода Такура, mm-hmm. почему Бхактисиддханта Сарасвати Такур не принял дикша посвящение у него? And also, why is it that Srila Bhaktivinoda Thakur initiated him in the Nishinga mantra and also the mantra for the worship of Kurma? Ну, также прозвучали дополнительные вопросы. Почему Бхактивинода Такур дал ему посвящение в Курма мантру, в Нирсимха мантру? Because the pure Vaishnavas in our line, they are one pointed to Radha and Krishna, the Ishtadev. Потому что чистые Вайшнавы в нашей линии полностью направлены, сфокусированы на служении Радхи и Кришне. So, this question has so many facets. Это многогранный вопрос. First of all, you should know that he was just a boy about 5 years old or 6 years old. Что касается мантры Курма Дева, то понимаете, что Бхактисиддханта Сарасвати Такур был маленьким ребенком, 5-6 лет было. And children, they have to be encouraged, inspired, according to their stage. Детей надо уметь вдохновлять, завлекать. You can see, even today, children, they very much love turtles. То есть все дети, большинство детей любят черепашек. So the worship of the turtle or the tortoise is very appealing to the children. Потому что для ребенка вот эта идея там божества черепашки, там поклонение черепашке, это привлекательная идея. But you should know that in Bhagavad Gita, Krishna has said, Yada samharate chayam kurnam gavina sarvashaha, that just as a tortoise can bring all his limbs within the shell, so in the same way, a self-realized soul can remove his senses and bring them inside and be completely detached from outside consciousness. Также надо знать, что Кришна говорит в Бхагавад-гите, подобно тому, как черепаха может тянуть конечности, вобрать их в панцирь, самоосознанная личность может отсечь свои чувства от внешней среды, то есть вобрать их внутрь. Индриян индриятебья тасса прагья пратиститаха. So that person is called прагья пратиститаха, fixed in divine consciousness. Такого человека называют прагья пратиштита. Он зафиксирован в духовном, пребывает в духовном сознании. So this is the benefit of the mercy of Lord Kurma. Вот это благословение, которое может дать Курма. You know that when the demons, the demigods, tried to churn the ocean of milk, but the mountain was going here and there, they could not make it steady. Когда демоны и девы пахтали молочный океан, гора все время ходила с места на место, они не могли зафиксировать ее. So Kurma Dev came and took it on his back, and then it became steady, and it was possible to churn the ocean of milk. И Курма Дев сам добровольно подлез под эту гору, чтобы она держалась крепко на so месте. In this analogy, you cannot churn the nectar of bhakti unless your mind has become steady. То есть в этой аналогии. So first nishta, then ruchi.
то, что вы не сможете пактать океан бхакти, если ваш ум не зафиксирован, должен быть спокойным. Поэтому ништха – это первое, что надо достичь, чего Now, надо достичь. In regard to the Narsingha mantra, что касается Нарсингха мантры, we mentioned last week that Narsingha Devi is very special in the sense that in the Nitya Dham of Braja, the bridge bus is there. They cannot see Krishna as God. They cannot pray to Krishna because that will be against their natural family relationship with him. So when they need help, they pray to Giriraj Govardhan. So the same relationship the bridge buses have in Nitya Vrindavan with Govardhan, the Navadvip buses have that same relationship towards Narsingadev. А по поводу Нарсингхадева мы уже рассуждали на прошлой неделе и услышали о том, что это особенное божество, что подобно тому, как в вечном Вриндаване Брадибаси поклоняются Гирираджу Говардану как своему заступнику, покровителю, опекуну, они не могут, они не поклоняются Кришне как Богу там, то аналогичным образом в вечной Навадвипдаме Навадвипабаси поклоняются Нарсингхадеву как своему заступнику, покровителю. And another important point to understand here. If Srila Bhaktivinoda Thakur had given him mantra to his Ishtadev, then that would have been Diksha. И еще важный момент. Если бы он ему дал мантру своему Ishtadevu, это было бы уже по факту Дикша, инициация от Бхактивинода Такура. Because in our Gaudiya Sampradaya, the Gopal Mantra and Kam Gayatri are the mantras given for initiation into the line. Потому что в нашей сампрадае Гопал мантра и Гаятри мантры даются как раз во время дикша посвящения. Now, Srila Bhaktivinoda Thakur had already become a very great and influential Vaishnava. К тому времени Бхактивинода Такур уже был влиятельным, авторитетным Вайшнавом. But he saw that at that time there were many family lines. Но он понимал, что в то время там существовало очень много семейных кастовых. And they were teaching that to become Acharya is simply a matter of birth, being born. If you are the son of the Acharya, then you're automatically the Acharya. Как мы слышали уже во время катхи, что в то время существовала эта идея, что Ачарьей может быть только вот кастовый госвами, тот, кто родился в семье гуру, вот может по праву быть гуру. So if Srila Bhaktivinoda Thakur had initiated his own son, then in his line the next Acharya would have been his son. And then the others will say, well, what's the difference between us and you? You're doing the same thing. You're making another family line. Если бы Бхактивинода Такур инициировал сына своего, то он бы стал бы подобен всем остальным этим кастовым госвами. То есть создал бы опять-таки семейную линию, в которой следующий ачарья был бы его кровный сын биологический. So, in this way, also to give a teaching to the world that the line does not have to be a genetic line. But it should be a line of Mahabhagavat Vaishnavas. So he did not give a diksha to his son, but Srila Bhaktisiddhanta Thakur was inspired to take shelter from Srila Gaurakishore Das Babaji Maharaj, who himself was taking shiksha from Srila Bhaktivinoda Thakur. То есть вот один из уроков этой лилы было то, что бхакти не передается по ДНК, а бхакти передается, то есть это Бхагават Вайшнавы, что гуру парампара не состоит из наследственных, как биологических там отцов и сыновей. И вот это было важно донести до мира в то время особенно, это было актуальным. Также и мы видим, как Бхактисиддханта Сарасвати Такур вдохновился принять инициацию Шилы Горки Шодас Бабаджи Махарадж, который в свою очередь брал шикшу у Бхактивинода Такура. So by these two objectives were achieved. One, it did not solidify the position of the genetic seminal line. And on the other hand, it also presented an example of the Bhagavat Guru Parampara because the connection between Gaurakishore Das Babaji Maharaj and Srila Bhaktivinoda Thakur was not one of Diksha, it was one of Shiksha. То есть два урока, вот это, чтобы не утвердить вот эту идею ложную о том, что бхакти передается и возможность быть гуру ачарья только по наследственных линиях, и также показать принцип Бхагават Гуру Парампары, потому что у Бхактивинода Такура и Шрилы Гаурикишоры Дас Бабаджи Махараджа не было такой дикша связи между ними. So,
Now we'll come to the next question. This is from Nanda Kishore Prabhu. Переходим к следующему вопросу, который задал Нанда Кишор Прабху. He said, the first time I heard you mention the aesthetic developments of Gaudiya Vaishnavism was in a context of comparison with other religions. Первый раз я услышал от вас эстетический компонент Гаудия Вайшнавизма. Это было в теме, в контексте сравнения Гаудия Вайшнавизма с другими религиями. Mm-hmm. And I thought that it was referring to the artistic production of Vaishnavas. Я думал, что идея идет о вот о самых каких-то театральных или артистичных постановках вайшнавов. But recently, in some talks, you referred to this topic of aesthetics in connection with the theory and experience of rasa. Но в недавних лекциях я слышал, как вы опять упоминаете этот вопрос, эту тему эстетики и Гаудия Вайшнавизма в контексте теории расы. So can you kindly explain how is rasa a matter of aesthetics? Можете ли вы объяснить, как раса является эстетикой? Acha. So you should know that in India there were among the academics there were two main subjects of study. В академических кругах Древней Индии существовали две темы, два предмета обсуждения. On one side, metaphysics. Существовала метафизика. That is Vedanta. Vedanta. What is the relationship between Brahma, Jiva and Jagat? The world, the soul and the supreme truth. То есть метафизика, взаимоотношения между Дживой, Богом и материей, миром. So, after thousands of years of various scholars and acharyas discussing this, many theories about the relationship between the world, the soul, and God, or the Brahma, the supreme truth, came about, such as Advaitavad, Vishishtadvaitavad, Shuddhadvaitavad, Dvaitavad. That means identity, difference, identity and difference, pure identity, purified identity and so on, different theories of metaphysics. В течение тысячелетий вот эта сфера метафизики проявлялись новые и новые теории, то есть единство и разница там. Now, on the other side, other scholars, they were concerned with aesthetics. То есть это была одна группа, это был один фокус изучения метафизики, также существовала тема aesthetics. So in Sanskrit that is called rasa tattva. Rasa tattva на санскрите. Because aesthetics means the subject of beauty and our response, reaction to beauty. What is beauty and how do we or how do different people react in different ways to beauty, the same beauty and to different types of beauty? То есть это предмет изучения красоты и реакции красоте. Что такое красота? Как люди реагируют на красоту? So, in that tradition, over hundreds of years since the first person to write about rasa, Bharat Muni, in his Natyashastra, also many theories came about, such as Abhivyaktivad and Utpativad. Первопроходец вот этой теории расы, это был Бхактивад. А после него появилось опять-таки множество разных теорий расы. So there was many different rasa theories were there. Множество. But they were mainly related to worldly rasa. Но главным образом это касалось мирской эстетики расы. That was presented in a drama. Светской. То есть это выражалось посредством театральных постановок. So the natakam was considered to be the supreme form of art. То есть натакам считалось высшей формой искусства. Because in the drama there is a painting, the scenery is painted. So there is painting, there's a music, there's dance, there's poetry. So all the arts are combined together in the art of natakam drama. И считалось, что так как в театре присутствовали декорации, то есть художественное искусство, и музыкальное сопровождение, и пение, и танцы, все виды искусств присутствовали одновременно во время поэзии. And there are different theories about beauty
and the psychological effect of that beauty on the audience of the drama, or on the players also in the drama. How do the actors experience it, and how does the audience experience it, and how do the original characters in real life, how did they experience it, the ones upon whom the drama is based? То есть это была целая наука расы о том, то есть о эталонах красоты, о том, как воспринимается красота, какие эмоциональные реакции эта красота вызывает, какие эмоциональные реакции испытывает зритель во время драмы, какие эмоциональные состояния испытывает актер на сцене, что испытывали сами персонажи жизни, которых описаны в этих драмах. То есть вот эти были вопросы, которыми задавались те философы, которые изучали драматургию, эстетику. The history of metaphysics was all aimed at the transcendence. And the history of the aesthetic was mainly related to worldly drama, Prakrit Rasa. There were a few scholars who just touched on the subject of how that might relate to spirituality, but it was not developed in detail. Эти две отрасли научные развивались независимо, потому что метафизика фокусировалась на апракрит, то есть чем-то неземном, а фокус изучения вот расы теории это была светская раса, то есть земная раса, или лишь только некоторые драматурги, поэты, они увлекались духовным аспектом расы. Mm-hmm. So, when Chaitanya Mahaprabhu came to this world, he did the most wonderful synthesis. Но когда Чайтанья Махапрабху пришел в этот мир, он синтезировал эти два направления. Because the absolute truth is one. Потому что абсолютная истина одна. So, metaphysics and the aesthetics, they cannot exist separately. Что метафизика не может существовать отдельно от эстетики. So Mahaprabhu perfected the philosophy of Vedanta by his explanation Achincha Bheda Bheda Tattva, inconceivable identity and difference. Mahaprabhu усовершенствовал учение Веданты своей Achincha Bheda Bheda Tattva, то есть непостижимым единством и различием. And he perfected the aesthetic theory by establishing Krishna as the Akhila Rasamrita Sindhu, the ocean of all rasas, and everything else is only all the worldly rasas are only the reflection, the shadow of Maya, of the original transcendental rasa. И усовершенствовал теорию расы, поставив Кришну в центре на пьедестал, то есть Акила Расамрита Синду, что Кришна, он истинный дегустатор расы и истинный обитель всей этой расы, все остальное это мирское искаженное проявление. So, though Sri Chaitanya Mahaprabhu did not write any books, but he gave teachings to Rupa Goswami, and he empowered him to manifest for the first time a full explication of the subject of rasa related only to the transcendental world. So that was a fully metaphysical and artistic simultaneously. Махапрабху сам не писал ничего по этому поводу, но он вдохновил, уполномочил Рупу Госвами иметь в миру вот этот синтез метафизики и духовной расы. Mm-hmm. So you should know that this gift of Chaitanya Mahaprabhu is the mature culmination of thousands of years of the metaphysics and aesthetics completely in a perfect synthesis. То есть вот этот дар Чайтаньи Махапрабху это спелый плод синтеза метафизики и теории расы, то есть их развитие, как они развивались в течение тысячелетий. Махапрабху's, то есть это была кульминация. Mahaprabhu's gift is the topmost pinnacle of the philosophy and art. То есть дар Махапрабху это вершина философии и искусства. Mm-hmm. Высшее достижение искусства и философии. So this is a very profound subject. We don't have enough time in our life even to fully go into that ocean. Тема настолько обширная, что даже всей жизни не хватит, чтобы исследовать весь этот океан расы и метафизики. So don't waste any time. Try to chant very deeply every day. Very carefully study the writings of Rupa Goswami and the Srila Vishnu Chakri Thakur, Srila Bhaktivinoda Thakur, and
in this way, if we study them under the guidance of our Gurudev, we can gradually enter into this astonishing ocean of love. Поэтому не тратьте время, не проводите время праздно, задействуйте каждую свободную минуту на изучение Писаний Рупы Госвами, Шрилы Вишванатхи Чакраварти Такура, Шрила Бхактивинода Такура, потому что по милости, под руководством милости Гурудева мы сможем постичь их трактаты, то есть то, что они хотели донести до нас всех. И воспевайте побольше Харинамы. So, now we have a question from Anuradha Dasi from Miami. Следующий вопрос от Anuradha Dasi из Майами. How should we think about Sri Guru? Как относиться к Шри Гуру? Should we think Sri Guru is an incarnation of God, Sakshat Hari, or as a Manjari maidservant of Shrimati Radhika? Относиться к Шри Гуру надо как Сакшат Хари, непосредственному проявлению Господа, или как Манджари, служанке Шримати Радики вот в Бриндаване? Since both are mentioned in the scriptures, how do we reconcile? Так как эти два предписания существуют в священных писаниях, то как нам примирить вот это, как воспринимать Шри Гуру? In Chaitanya Charitamrita, there, Srila Krishna Skaviraj Goswami Pad says, Yadyapi Amara Guru Chaitanya Das Tatapi Jani Ami Tahara Prakash. Although I know my spiritual master is a servant of Chaitanya Mahaprabhu, he's a Vaishnava, but at the same time, I see him as Prakash, a manifestation of Mahaprabhu himself. Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraja Goswami говорит, несмотря на то, что я прекрасно понимаю, что мой Гуру Дева – это слуга Чайтани Махапрабху. Я также понимаю, что одновременно с этим он является Пракашем, проявлением Чайтани Махапрабху. So, Krishna's first Prakash is Balaram. Or Mahaprabhu's first Prakash is Nityananda. Первый Пракаш Шри Кришны – это Баларам Прабху. Первый Пракаш Махапрабху – это Нитянанда Прабху. So, Баларам Прабху has come in Gaura Leela as Nityananda Prabhu, and he is the Akanda Guru Tattva, undivided Samasti Guru. Akanda Guru Tattva – принцип тотальности Гуру. Баларам Прабху проявился в Гаура Лилах в облике Нитянанды Прабху. Now, Баларам Прабху, or Nityananda Prabhu, is the Adishtatri Devata, the predominating deity of Sandhini Shakti. The existence potency. Баладев Прабху, то есть Нитянанда Прабху является Адиштатри Девата и Сандини Шакти, энергии бытия. So, in our conditioned state, we are not like the sage who can withdraw the senses from the external world. We're not Pragya Pratishtita. Our consciousness is not fixed. Our consciousness is always oscillating. В нашем обусловленном сознании, в нашем неразвитом состоянии мы не можем быть подобны мудрецу, который отсекает чувства от внешнего мира, и потому что наше сознание постоянно в беспокойном состоянии находится, постоянно колебания в нем. You can ask yourself, I have many material desires. Where do these desires keep coming from? Спросите сами себя, откуда появляются эти бесконечные материальные желания у вас. So, prajahati yada khaman sarvam pata manogatan. Sri Krishna in Bhagavad Gita said that all the desires are coming from the instability of your mind. Бхагавад Гите Кришна объясняет, что все эти бесконечные желания возникают, они результат неуравновешенного ума. As soon as your mind is unsteady and oscillating, then you identify with those oscillations and think, this is me. And whatever samskaras, impressions are coming in your mind, then you hanker for those things. То есть эти наши желания, это как волны в океане бурлящего ума. Мы начинаем отождествлять себя с умом, и мы причисляем себе эти желания, как наши мечты, что мы начинаем So, if our mind is unsteady, then desires appear in the mind. And if desires appear in the mind, we cannot do pure bhakti because pure bhakti is anya abhilashta shunyam, completely devoid of any worldly desire. В нестабильном уме появляется колебание, то есть из этих колебаний возникает желание, а из этих желаний мы не можем совершать чистое бхакти, потому что по определению чистое бхакти – это деятельность, в которой отсутствуют какие-то посторонние желания, кроме желания угодить Кришне. So in the beginning of our practice we are kanishta. Поэтому на начальных этапах духовной практики мы каништхи. So kanishta means no nishta. Каништха значит нет ништхи. He does not have nishta, steadiness. Нет этой стабильности. Mind is oscillating. Ум как вот воздушный шарик, он все время летает. So then we cannot do uttama bhakti.
И тогда мы не можем вступить на путь чистого бхакти. So the first thing we need is this oscillating mind should become stir, stir buddhi. Поэтому первое, что нам необходимо, это угомонить, успокоить этот беспокойный ум, сделать его стира. So this steadiness comes, it cannot come from the material energy. That is always sattva, rajas and tamas is always mixed. А помощи ждать от материальной энергии нам не приходится, потому что она, ей не присуща стабильность, потому что материальная энергия – это постоянно вот это микс от сатвы, раджаса и тамаса. It will come from Sandini Shakti, the existence potency, the potency of eternal existence. Стабильность у нас может наделить только Sandini Shakti, энергия вот этого вечного бытия. The potency which is permanent and unchanging. Вот это что-то неизменное, вечное. So, and because this is the Shakti that we need to be, to enter into pure bhakti, first of all, we see Guru as Nityanandarupa or Baldev, that is non-different from the predominating deity of Sandini Shakti. And by serving Gurudev, we'll overcome the unsteadiness of mind. Потому что на начальных этапах духовного развития самое важное для нас – это стабильность, крепкость. Поэтому мы фокусируемся на Гуру, воспринимаем Шри Гуру как проявление Нитянанды Прабху, Баларама Прабху, вот это проявление Сандини Шакти. И вот это дает силу нашему сознанию успокоиться. So then, when the Sandini Shakti has made some steadiness, nishta in the heart, then taste will come. That is the influence of Samvit and Ladini. И позже, когда благодаря Сандини Шакти появляется стабильность, мы достигнем нишки, тогда уже потом придет вкус под проявлением Самвит и Сандини. So then, the devotee, he can think that Gurudev is a maidservant of Radhika. Тогда уже преданный может начать воспринимать Гурудева как служанку Шримати Радики. But he cannot realize it fully. Но это будет более теоретическим восприятием, он не сможет это осознать. When he comes in the stage of Asakti, then he can realize the Nikunja, you know, Ratikeli Siddhaya Yali Ve Yuktir Apekshaniya Tattati Dakshat Ativalabhasa Vandey Grosi Charanaravinda. По-настоящему это осознание придет только на уровне Асакти, когда он осмыслит, что действительно Гурудева это служанка Шримати Радики. So once Padmanabha Maharaj asked Gurudev, in what stage can we see Guru as the Manjari, maidservant of Radhika, and Gurudev said, in the stage of Asakti, you will realize it. Однажды наш Гурудева ответил на этот вопрос Падманабхи Махараджу, который спросил, когда ученик может воспринимать Гуру как служанку Шримати Радики. Гурудева сказал, с уровня Асакти это возможно. So, these both perspectives on Sri Guru have been given in scripture, and which one is relevant to us, it depends what stage we're in and what is our necessity in that stage. То есть, да, Шастра объясняет два ракурса восприятия Шри Гуру, но какой более актуальный для нас зависит от степени нашего духовного развития. In the junior stage, if you think, Gurudev is a Manjari, actually you have no idea what Manjari means. Only you're using this word, but you cannot imagine in your dreams what it means actually. If you think that you know what it means, then that is even worse. То есть, если сначала вы начинаете относиться к гуру как к манджире, то это будет полная путаница у вас в голове и заблуждение, потому что вы даже понятия не имеете, кто такая манджири, а если вы думаете, что вы знаете, кто такая манджири, то будет еще хуже, потому что будет еще больше у вас искажений в голове. And because one will begin to realize something of Krishna's roop, his form, in the stage of nishta. But the realization of the nature of his associates will not come until the stage of Ruchi, one will begin to realize something of the nature of his associates. То есть уровня Ништхи преданный начнет получать откровение о форме Кришны, но осознание о спутниках Кришны, коими являются манджари, не придет до уровня Ручи, то есть гораздо более поздно. As Krishna is Achintya, his associates are also Achintya.
подобному тому, как Кришна Ачинтья, то и его спутники Ачинтья. And one will realize Krishna's form and qualities first, and then the Parikaras afterwards. So in one sense, from that perspective, they are more Ачинтья. То есть он непостижим, и они непостижимы, но существует крам, реализация, осознание. То есть вначале осознается форма Кришны, потом качество, уже позже его спутники. Из этого ракурса они еще больше Ачинтья, чем сам Кришна. Okay, now we're coming to a question from our most dear Sikhi Mahiti Das Brahmachari. Следующий вопрос, это вопрос от нашего дорогого Шики Махити Дас Брахмачари. So he's saying that what should be the spirit of preaching in front of impersonalists and atheists in this Kali Yuga? Шики Махити спрашивает, каким должен быть дух проповеди нашей проповеди материалистам, безбожникам в Кали-Югу. Is it good preaching to make those who do not practice bhakti feel inferiority? Разве это хорошее отношение, если мы вынуждаем их чувствовать какими-то ущербными или второсортными? Mm-hmm. Is it that we should not respect the impersonalists or the teachers of other philosophies? Что нам нужно... He's saying we shouldn't respect them. He's asking, should we respect or not respect? Как нам относиться к имперсоналистам, там гуру, имперсоналистам, последователям гуру? Как правильно? So this is a very interesting question, because inevitably when we go to preach, we are always meeting people who have another set of beliefs. Хороший вопрос, потому что обычно, когда мы отправляемся на проповедь, непременно мы сталкиваемся с людьми, у которых совершенно другое видение реальности, жизни или даже духовности. Mm-hmm. And obviously our service is to present the teachings of the Vedas and of Chaitanya Mahaprabhu. So it's inevitable that there is a difference between what we are saying and what they believe. То есть наша первичная задача донести до всех учение Вед, учение Шри Чайтаньи Махапрабху, но так как мы изначально столкнемся с конфликтом, потому что уже мы будем беседовать с тем, кто верит во что-то другое или по-другому mm-hmm. видит мир. So then a conflict can come about. То есть и конфликт легко может разгореться. So this is why it is said that actually the Madhyama Adhikaris are the preachers. Поэтому и говорится, что настоящие проповедники это Мадхьяма Адхикари. Because they are the Madhyam Bhagavatas, sorry. They can discriminate between four types of people that Ishware Tara Dineshu, Baiseshu Dvisatyucha. They have love towards God. They have friendship towards the devotees of God. They have compassion, kindness towards the innocent. And they have Upeksha, neglect towards the envious. Потому что Мадхьям Бхагават умеет различать между категориями людей и правильно относиться к этим категориям. То есть он с любовью относится к Господу, он дружит с преданными, он сострадает невинным и он пренебрегает завистливыми. So, if you come into a group of people and you speak this very pure teaching of Chaitanya Mahaprabhu, it is undoubtedly very polarizing. То есть, если ты окажешься в среде людей и начнешь проповедовать чистое учение Шри Чайтаньи Махапрабху, это, конечно же, создаст полярность в группе. Some people will say, oh, this is very good. And the other people, even right next to that person, may think, oh, this is terrible and disgusting. То есть, неизбежно, кому-то это очень понравится среди присутствующих, кого-то затронет что-то сердце, а кого-то возмутит или кого-то отвратит даже. Because in this world people have the divine and demonic natures, asura-bhava and sura-bhava. Потому что в этом мире есть люди, у которых божественный нрав, а есть люди с демоническим нравом. Mm-hmm. Они все живут на этой планете. So this will inevitably happen. Это будет всегда, это неизбежно, такие so ситуации. So the Madhyama Adhikari sees that when the person who is demonic is becoming upset or angry, then they just neglect that person. То есть Мадхьям Бхагават видит, если человек демоничной природы, и он начнет там разбухать тут же, то Мадхьям будет просто пренебрегать им, игнорировать его. Because if he'll push the situation a little bit, that person will make more and more offenses, and that will make problems in his life.
So to out of kindness, to save him from making more offenses, he's neglected outwardly, but in the heart, the Vaishnava can pray that that person will come to the path of devotion one day. Что значит пренебрегать? Пренебрегать значит не навязывать учение, которым вы хотите поделиться, потому что если вы уже видите негативную реакцию, будете вот это навязчиво преподносить, то человек демоничной природы будет совершать еще больше и больше оскорблений. То есть вы сами повинны в том, что вы его заводите. Лучше его оставить в покое, тем самым уменьшить вероятность его оскорблений, но это не значит, что вы просто, что он вам безразличен. Как душа, вы сострадаете ему, его душе, но внешне уже не заводитесь с этим человеком. Now, the innocent person has a characteristic that they're inquisitive. They're asking questions, so you can speak to them freely, because they you're not pushing yourself on them. They're asking you to open up. А невинным людям присуща любознательность, то есть они сами будут радостно, активно задавать вопросы, вам не придется быть навязчивым, потому что они будут спрашивать вас, ваше дело просто отвечать им. Mm-hmm. So, the Kanishtha Adhikari, he does not have much shakti to influence others. Ну, у Kanishthi Adhikari мало шакти, то есть у него не хватит шакти, чтобы как-то повлиять на других. But if he's very sincere and serving under the guidance of his guru, or some of his guru shakti will go through him and to that person. Но если он искренен и он предан своему гуру, he can start to become an instrument. Он может стать проводником шакти своего гуру, и тогда шакти гуру, вот духовная харизматичность гуру, потечет через ученика и сможет коснуться сердец тех, кому он проповедует. To a limited degree. В какой-то степени ограничено. Now the question comes about respecting people who have other philosophies and ideas. Что касается уважения веры других людей, их духовных позиций, их каких-то эзотерических мнений. Jive saman dive Krishna, jive saman dive jani Krishna adhisthan. Chaitanya Mahaprabhu said, you should know that Krishna is in everyone's heart, so respect everyone. Махапрабху учил, что мы должны признать, что Кришна существует в сердце каждого, поэтому с уважением следует относиться ко всем. But that does not mean that we respect their philosophy. Но это не значит, что мы с уважением должны относиться к их философии. Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam Tatra Adarana Para. We have the highest respect for the teachings of Chaitanya Mahaprabhu. We don't have such respect for other teachings. То есть высшее уважение у нас к учению Шри Чайтаньи Махапрабху, к другим теориям у нас не может быть такого же глубокого уважения. Other teachings can be evaluated, they may have certain degrees of truth. Мы должны быть готовы расценить другие учения, духовные какие-то идеи с ракурса их ценности. If they are theistic, but if they are atheistic, then they are completely wrong. То есть то, что теистично, мы должны быть готовы рассмотреть, увидеть там ценное. Но если это что-то безбожеские, какие-то идеи, их можно отбросить сразу, не рассматривая. So, in regard to impersonalists. Что касается имперсоналистов. I can share with you one very beautiful pastime of my Gurudev. Я поделюсь с вами одной замечательной лилой моего Гурудева. Once we were traveling in America and we were invited by some Indian community, and the Gurudev was invited to give a lecture at the Vivekananda Vedanta Society. Однажды Гурудева путешествовал в турне по Америке, и индийская община пригласила его выступить в Vivekananda Vedanta общество. So, as you know, Vivekananda was completely Mayavadi. Ну, Vivekananda был полным Mayavadi. So Gurudev came there, and devotees were thinking, oh, perhaps he will smash Mayavad philosophy and completely refute all the ideas of Vivekananda. Когда Гурудева пришел давать класс там в этом собрании, все преданные тайком думали, сейчас он, наверное, разбомбит всю эту идеологию Вивекананды, опровергнет все его идеи. But Gurudev took another approach completely. Но Гурудева совершенно по-иному подошел к этой задаче. He began to speak about the importance of Vedic culture.
Он стал прославлять ведическую культуру. And how this is progressive for everyone. О том, насколько она прогрессивна для всех. That everyone in each position of their life can do their duties in the Vedic culture and gradually come to a platform of knowledge to know that I am not this body. Объяснил, что каждый может найти свое место в контексте ведической культуры, найти свою задачу и постепенно духовно возвышаться, осознавая, что я не есть это тело. So then he said that Vivekananda came to the West and he was very successful in convincing others of the validity and the dignity of Vedic culture. Затем Гурудева прославил достижение Вивекананды в том, что тот, приехав на Запад, донес до людей величие ведической культуры, значимость ведической культуры. And he taught that we are not this physical body. И учил людей, объяснял, что человек не является телом. But because the audience was not very developed, this much they could perhaps understand. But further things, which are described in the Vedas, they were not ready for that. Затем Гурудева добавил, что он мог донести то, к чему была готова его аудитория, и есть нюансы, есть много в ведических знаниях того, к чему эти люди были не готовы, что он не преподнес им. So Gurudev said, yoga means union. Затем Гурудева сказал, йога означает союз. So if there are two things, if they are united, there has to be something that unites them. То есть, если происходит встреча каких-то двух объектов, чего-то, то значит, есть какая-то сила, которая помогает им соединиться. And that is bhakti. И Гурудев объяснил, вот эта сила, соединяющая, and then но he это began бхакти. To tell the beautiful pastimes of baby Krishna. И затем Гурудев перешел к детским лилам Кришны. How he was quite naughty and how Mother Yashoda tried to catch him and tie him. О том, как Кришна озорничал, как мама Яшода пыталась поймать его, затем связать. And he spoke beautiful pastimes of Balagopal in such a way everyone had tears in their eyes. И Гурудева так сладко рассказал лилы Балагопала, что индусы все прослезились. Then he said, "Oh, this is the goal of the Vedas, praying." И затем Гурудева завершил, сказал, вот это есть цель Вед, это према. So Vivekananda Swami, he came and taught you Vedanta about Vedic culture and how to understand that you are not the body. And now I have come to take you to the conclusion of the Vedas, that is prema. И Гурудева сказал, Вивекананда с вами приехал сюда, поведал вам о славе ведической культуры, о том, что у нее есть тело, а я приехал вам поведать вот эту высшее знание Вед о том, что према — это главное. So instead of being aggressive and trying to smash them, they would not accept. But he accepted whatever was good, progress they'd made in their life, and then he added something more to that. То есть Гурудева не стал агрессивно пытаться опровергать их идеи, даже очень вескими аргументами, что он понимал, что таким образом эти люди не вдохновятся. То есть Гурудева очень мягко нашел то, что было очень ценным в учениях Вивекананды, прославил это. И затем помог людям подняться, увидеть выше. So we should try to preach in a very affectionate way. Поэтому мы тоже должны учиться проповедовать с любовью. To respect all souls. Уважая все души. Even if they have some misunderstanding, we try to see what is good in them and then increase it. То есть, невзирая на какое-то их невежество или непонимание, или искаженное понимание, нам надо увидеть что-то ценное в каждом и помочь увеличить вот это ценное в них, расширить. If a preacher is very powerful, then they can use this cutting technique. Только очень мощный проповедник может вот так рубить. I'll speak more about it tomorrow. Sometimes our Prabhupada used to use the cutting technique. То есть тот, у кого сильнейшая духовная шахти, он может рубить с плеча во время But, своей But you have to understand that you cannot imitate him, because there is Adhikar Bhed. That is a difference in the level of qualification. И завтра мы услышим об этом в лилах о нашем Прабхупад Бхактисиддханте Сарасвати Такуру, как он иногда рубил так. Но тут нужно понимать квалификацию. Адхикар Бхед, то, что он может... Не надо пытаться имитировать, потому что получится так неуклюже, печально и плохо закончится. Another consideration you can think of is this, that among the scholars in India, to whom Srila Bhaktisiddhanta Thakur was speaking,
they were actual Mayavadis. И также нужно еще опомнить, те, кому проповедовал Бхактисиддханта Сарасвати Такур, они были по-настоящему майвади. That means they know Sanskrit. То есть они владели санскритом. They have studied Vedanta Sutra. Они знали Веданта Сутру. They know the commentaries of Shankar Acharya's Kevala Advaitavad. Они знали Кевала Адвайтавад, комментарии Ачарьи на Веданта, Шанкарачарьи. They may even be initiated in his Sampradaya. И они могли серьезно быть практикующими, то есть в этой сампрадае. So they are actual Mayavadis. То есть то были подлинные майявади. But when we are traveling here and there and meeting people, what to speak of the in the West, in India, in the West, you cannot find hardly anywhere a real Mayavadi. And even in India today, it's very hard to find an educated person who really understands Mayavad philosophy. А вы должны понимать, во время наших путешествий, проповедей, когда мы встречаемся с людьми, которые даже сами представляются как Майавади, их даже в современной Индии трудно найти настоящего Майавади. Что же говорить о западных странах? Нет тут настоящих Майавади. So mainly you just meet people who are simple and they are confused and they have never heard the real personal explanation of the Vedas. So they take another idea. То есть те, о ком ты думаешь, что это Майавади или представляется как Майавади, это просто люди, которые находятся в заблуждении, mm-hmm. то есть они не получили истинных знаний, но они ищут, они копаются в чем-то, ну просто у них очень много mm-hmm. ложных концепций философских. The impersonal idea is very easy to understand. Oh yeah, everything is one. You just listen to one song of John Lennon and you've become enlightened. Это легко доступная идея, вот это имперсонализма, что все, мы едины, я, ты, я. Послушал одну песенку Джон Леннона, Леннона и получил просветление. So it is actually very childish and superficial. Просто это на самом деле инфантильная вся вот такая философия, недоразвитая идеология. So we should try to have a kindness for some persons like that. And we were also like that in our earlier stage before Vaishnavas showed kindness to us. So we should extend kindness to them also. То есть надо очень по-доброму, с любовью относиться ко всем этим людям, потому что надо всегда вспоминать, какими мы были до того, как мы пришли на путь бхакти, до того, как мы были образумлены старшими, шри гуру, вайшнавами. То есть mm-hmm. помните, мы были с такими же, с такой же билибердой в голове. There's no need to get into a big argument or conflict with someone who is not eager to hear the message. И вообще нет смысла вот это аргументировать, вступать в эти аргументы, споры бесконечные с теми, кто даже не хочет, кто закрыт mm-hmm. для чистых философских знаний. Им неинтересно. You can give pranam to that person. Thank you. And if you are very humble, you'll leave an impression on them. Later they may come back. And don't lose your time, go to those who want to hear. То есть, если вы видите таких людей, которые явно будут отстаивать свою позицию до последнего, просто смиренно, вежливо, с любовью откланяйтесь, и ваша кроткость может как-то впечатлить их, что в будущем они захотят снова сблизиться с вайшнавами. You see, faith is not an intellectual understanding. Потому что вера — это не что-то интеллектуальное, это не интеллектуальное понимание. It is vishesha sanskar, a special impression that comes from the vibration of transcendental sound. Это вишеша самскара, особая самскара, которая возникает благодаря трансцендентной вибрации. Mm-hmm. So when you become advanced and realized in bhakti, then when you meet people and you are speaking, automatically they have faith and they begin to follow. Когда ты станешь very easily. Возвышенным в бхакти, достигнешь высших этапов, тогда ты просто, разговаривая с людьми, будешь менять их сердца, менять их видение реальности, потому что Шабда Брама будет это делать. Кали кали дхарма Кришна нама санкиртан. Krishna Shakti Bina Nahi Tara Pravartan. In Chaitanya Charamrita, Vallabhacharya says to Chaitanya Mahaprabhu that in this age of Kali, the Yuga Dharma is Naam Sankirtan. And unless someone is empowered with Krishna Shakti, you cannot spread it to others. Читание Чаритамриты описано о том, как Валлабхачарья сказал Чайтанья Махапрабху, что не будучи уполномоченным Господом, человек не может распространить юга-дарму. Mm-hmm. Это невозможно. То есть
Такое воспевание святых имен – это юга дхарма. Это можно сделать успешно лишь только будучи уполномоченным. One has to be empowered by Krishna Shakti. So, one other point I want to make on this is how do we relate to persons who have faith in God and service, but of another religion? Это должно быть уполномоченный Шакти Кришны. Хочу затронуть еще вопрос. Как относиться к людям, которые являются верующими, но, может, не в нашей традиции? Mm-hmm. Может, они совершенно в иной духовной традиции? Может, они вайшнавы, но также вайшнавы mm-hmm. другой, ну, немножко другого направления, другого настроения? So, wherever we see faith in God, we bow our head there. То есть, наше правило таково, где бы мы не видели mm-hmm. проявления веры в Бога, мы склоняем голову перед этим местом. I have a friend, he's a older senior Vaishnava, and he is a disciple of Srila Bhaktirakshak Sridhar Goswami Maharaj. У меня есть один знакомый преданный, который является учеником Шрилы Бхактиракшак Шридара Махараджа. So he was staying there with Srila Sridhar Maharaj in the mat, Chaitanya Sarasvat mat, in the early 80s. И в 80-е годы он жил в Чайтанья Сарасват Матхи вместе с Шилой Бхактиракшак Шридара Махараджа. So, after some time, the time came that he had to leave India and go back to the West and for preaching seva. То есть прошло время, и он готовился поехать на Запад на проповедь. So before he was leaving the mat, he came to the lotus feet of Srila Bhaktirakshak Sridhar Maharaj and said, "Is there now I have to go for preaching? Is there some last advice you want to give to me?" И перед тем, как покинуть мат, он пришел к своему Гурудеву за напутствием, сказал: "Сейчас я отправлюсь на Запад, пожалуйста, Гурудева, дай мне наставление." So he said, first of all, you should know that it is forbidden to molest the faith of another soul. И Гурудев ему сказал, ты должен понять, что беспокоить веру чужую, то есть ломать или как-то рушить чужую веру запрещено. Mm-hmm. That is, if someone has faith in some particular way of serving God, they're in their own religion, then that faith is very tender and you should not try to damage it in any way. То есть это правило номер один. Не вредить чужой вере. То есть если у кого-то, кто-то во что-то верит, может, это слабая вера, mm-hmm. в Бога, в какую-то ипостась определенную, но вера хрупкая, и она подвергается mm-hmm. атакам, она может сломаться у человека. You should give honor there. То есть, если вы видишь веру, ты кланяйся этой вере. And encourage that person. И наоборот, поощряй человека mm-hmm. глубже погрузиться в свою веру. You know that there was one great Vaishnava, Tinkari Baba. Был великий Вайшнав Тинкари Баба. And if anyone would come to him, then he would ask them, "Oh, what sampradaya are you from?" И когда кто-то приходил к нему на даршан, он их расспрашивал сначала: "Вы откуда? Из какой сампрадаи?" And then he would instruct them in the siddhanta of that sampradaya. И так как он знал сиданту всех сампрадай, когда он узнавал, mm-hmm. из какой сампрадаи этот преданный, тогда он давал ему наставление в контексте вот традиции той сампрадаи определенной. Yeah, so we should be very generous, very gracious. То есть нужно быть великодушными. Because the Shraddha is God's own internal energy. And that Shraddha in someone else, if you try to damage that, then you damage your own Shraddha. Нужно учиться быть широкомыслящими и великодушными, потому что эта вера, это энергия Бога. И если мы вредим чьей-то вере, то это та же самая вера, которая живет в нас. И мы убьем чью-то веру, умрет и наша вера. Mm-hmm. Поэтому нужно быть предельно осторожными в этих вопросах. You can see how Chaitanya Mahaprabhu changed the heart of Sarvabhauma Bhattacharya, the Mayavadi guru. Например, как постепенно Чайтанья Махапрабху оказывал влияние на веру Сарвабхаумы Бхаттачарьи. How did Chaitanya Mahaprabhu change the heart of Prakashananda Sarasvati and his 60,000 Mayavadi sannyasi disciples? Как Махапрабху повлиял на Пракашананду Сарасвати, на его сердце и на всех его тысячи его учеников? Oh, by his sweetness and humility. Кроткостью
и сладостью. And the power of his own devotion. И силой собственной преданности, mm-hmm. духом собственной преданности. Вот. So don't be in a struggle with others. You can struggle with yourself. Поэтому, если хотите бороться, боритесь сами с собой, а с другими mm-hmm. не надо бороться и сражаться. And then your interactions with others will be smooth. И тогда вы увидите, что ваше общение с другими станет mm-hmm. приятным и легким. If you are not struggling with yourself, you will find yourself in a struggle with everybody else. Потому что если вы не занимаетесь борьбой с собой, то вы будете постоянно бороться с окружающими. So we have one more question here. Actually, there are many questions, but it will just we'll choose one more. Oh, while hearing the class on, I was devotee saying I was preparing a class. Nanda Kishore is saying, and there's a verse. Satam prasangan mama veya samvido bhavanti ritkana rasayana kata tadyoshnat asya pavaga varmani sradharati bhakti anukramisyati. Third canto, chapter 25. So in regard to this verse, it seems that the word sraddha, does it mean nishta? And I'm curious about the word rati here. What does it mean? Нанда Кишор Прабху спрашивает, задает вопрос по Шримад Бхагаватам, третья песня 25-25, о значении терминов Шрадха и Према. And Rati. Вернее, mm-hmm. Рати. And I found this verse, it came in Sanatan Shiksha, Madhyalila of Chaitanya Charamrita, and it comes after the verse, Ado Shraddha Tata Sadhu Sangata Bhajanap Kriya. So is it just an explanation of that verse or does it add an extra point? Я хочу понять, Шрада означает тут нечто, потому что я нашел этот стих в контексте mm-hmm. Санатан Шикши, после того, как объясняется Адо Шрадха и ступени Бхакти. Mm-hmm. So, this verse is saying that in the association of saints, then Харикатта is very powerful. В этом стихе говорится, что в присутствии святых Харикатха mm-hmm. становится очень мощной. Мама вирья самбидо means in the sound of this kata, there is samvit shakti, that is Krishna's knowledge potency. In other words, that potency which reveals Krishna himself. Мама вирья самвидо, что в этой катхе звучит, то есть проявляется самвит шакти, энергия Кришны. And as one goes on hearing Харикатта in the association of sadhus, then one goes through three stages, Shraddha, Rati, Bhakti, Anukramisyati. И в процессе слушания катхи человек проходит этапы Шрадхи. Анукрамисити means in a sequence. Шрадха, Рати, Бхакти. Бхакти. So in this последовательности. In this context, here Shraddha means the eligibility for Uttam Bhakti. В этом контексте слово Шрадха это квалификация на Уттама Бхакти. So to enter into Uttam Bhakti, that means the faith should be firm, nishta. Потому что это, чтобы достичь чистого бхакти, mm-hmm. необходима твердая, стойкая вера. Это уже уровень ништхи. So it refers to, first of all, developing a little faith, and then that faith, which is soft, becoming firm. То есть изначально это какая-то вера, а потом она крепнет mm-hmm. и становится ништхой. So you can actually do real sadhana. То есть без крепкой веры настоящая садхана невозможна. Now the word rati here means the stage of bhav. А слово рати тут указывает на mm-hmm. уровень бхавы. Which is the result of practicing sadhana bhakti. Которая является плодом sadhana bhakti. Mm-hmm. So according to the context, sadha, rati, bhakti, now the word bhakti here means prem. А уже бхакти означает прему. So the three stages, the three broad stages of devotional service, the stage of sadhana, practice, the stage of bhav, ecstatic emotion, and then the stage of perfection, prem. То есть это три этапа. Этап уже уттама бхакти садханы, затем уровень совершенства садханы бхава, а потом уже према. So this verse is also explaining what was told in the previous verse quoted by Chaitanya Mahaprabhu to Sanatana Goswami, that bhakti develops through the stage Shraddha, Sadhu, Sangha, Bhajana, Kriya, Nata, Nivritti, Nishta, Ruchi, Asakti, Bhav, Prem. То есть это продолжение объяснений того, что Махапрабху уже
прежде объяснял Сананика с вами о том, как бхакти развивается этими, через эти этапы садо-шрадха. But also this verse is also adding something. Но в этом стихе и что-то новенькое присутствует. Because this verse is describing that you go through all of these stages by the power of sadhu sangha. Потому что этот стих доносит до всех, что все эти этапы проходятся благодаря садху санге. In other words, the previous verses, you could speculate. The first stage is faith, the next stage is sadhu sangha. And so you could develop faith without sadhu sangha, but that's not true. Sadhu sangha is the cause of faith. Потому что из предыдущих, из более ранних объяснений, там было не все не так четко, потому что вначале говорится о дошрадха, а потом саду санга. Человек может интерпретировать, что вначале сама появилась вера, а позже мы встречаем садху. And then, adosadatta sadhu sangata bhajanakriya. After sadhu sangha, there is bhajanakriya, the practice of devotional service, anatta nivritti, clearance of anattas, steadiness, nishta, and so on. А потом приходит бхаджанакрия, то есть уже сама духовная практика, потом анатта нивритти, уничтожение анатт и так далее. So then, then you may speculate, okay, so the second stage is sadhu sangha. So once you've done sadhu sangha, after that, you can go through the other stages, but you don't need more sadhu sangha because you've already done that. You can go through the stages of anatta nivritti, nishta, ruchi without any extra sadhu sangha. То есть без дополнительных объяснений, только с этим объяснением у вас могут возникнуть неверные идеи, то что и там шрадха появится сама по себе, а то что саду санга это всего лишь одна из ступеней бхакти. Если ты уже прошел этот этап, ты увидел садху, то больше видеться садху не надо, надо дальше бхаджанакрию делать, анатта нивритти, что это лишь одна из ступеней. То есть вот такие могут быть ложные концепции. So that's why Mahaprabhu quotes the next verse, which describes, no, it's not like that. Sadhu sangha is there in the beginning and all the way through to the end and forever. Sadhu sangha is a nitya, it is eternal anga of bhakti. Поэтому Махапрабху, чтобы подчеркнуть эту важность этой идеи, и цитирует этот стих, чтобы дать понять, что садху санга – это главный ингредиент, это нитья анга вечная, анга бхакти, садху санга в начале, в середине и в конце, и всегда. So even if a kanishta adhikari by sadhu sangha comes to the stage of madhyama adhikari, but if the madhyama adhikari will not get more sadhu sangha, he will not make any progress. То есть садху санга может возвысить кого-то с уровня канишки до мадьяма, но если далее мадьям не получает садху сангу опять более сильную, то он там застрянет, он не сможет дальше расти. То есть это очень важно. So Sri Chaitanya Mahaprabhu will then explain to Sanatana Goswami, Krishna bhakti janma mul hoi sadhu sangha, prema bhakti janmi tena puna mukhe anga, that the association of a saint is the root cause of the appearance of bhakti. But even when you come to the stage of praying, sadhu sangha is still the main cause of progress. Because from praying there's sneha, man, pranayarag, many stages after praying also. Поэтому Махапрабху позже опять подчеркивает, что главная причина появления бхакти это саду санга. Но даже после уровня премы саду санга продолжает оставаться актуальной, потому что у премы тоже очень много этапов созревание, поэтому саду санга важна всегда, необходима. So we'll complete our Ishta Goshti questions and answers here for today. Please join us at the same time tomorrow for the continuation of the glory of God's Sanskritam. На этом мы завершим сегодняшний Ishta Goshti, а завтра присоединяйтесь снова к живому эфиру. Будем продолжать слушать о Шриле Бхактисиддханте Сарасвати Такуре. Hare Krishna.